Оп! Привет! Это аккумуляторный пылесос Greenworks. Давайте посмотрим, что у него внутри. Инструкция. Гарантия. Ложим. Вдруг что? Куча всяких штучек из Вьетнама. Зарядка. Аккумулятор на 24В. Да это даже больше, чем 18. И, конечно же, сам пылесос. Если бы я собирал это в людном месте, то многие подумали бы, что я снайпер или инопланетянин. Но сейчас я соберу это в первый раз. Оп! Выглядит как оружие, но создано во благо. Это первый в мире пылесос, который поможет вам собрать конструктор. Без забот. Идеально.